Мы любим свои игры придумывать. Ну, чтобы свежим воздухом дышать, веселиться. Я люблю играть в догонялки, в прятки, на скакалке кататься. Догонялки – это когда тебя осалили, а другой должен друг друга осалить. Вот это и догонялки. Просто кто-то должен закрыть глаза, а кто-то должен бегать за ним. Это туда-сюда гоняться за кем-то. Мы в школе играем так, мы считаемся, кто будет водой. Вышел немец из тумана, вынул ножик из мармана. Буду резать, буду бить, с кем останусь я дружить. Вот так пальчики просовываем, и там считаю, чики-бурики, пальчик выкинь. И у кого палец останется, тот и вода. Считает вода, потом прятаются люди, а потом вода ищет. Море волнуется раз тоже. Это значит, какую хочешь тему можно придумать. Угу. Хоть такую, хоть вот такую, хоть на лапы стать. Когда он говорит «морская фигура» или еще какая-нибудь фигура «замри», то человек должен замереть в какой-нибудь позе, а кто пошевелится, тот становится водой. Я играю в этот, в стоп-землю и в заморозке. Еще я люблю играть в туки-туки. В классике надо играть. Ты мелками нарисовал на асфальте 1, 2, 3, 4. И надо прыгать ногами. Одной ногой, потом двумя. Мы любим в футбол играть. Можно играть в футбол. Или бегать по площадке. В футболе там ты пинаешь мяч, и ты должен забить ворота. Я умею в него, только мне не дают пинать. В футболе они точно прогорают, потому что, ну, девчонки редко ходят на футбол. И когда я играл с моей одноклассницей в футбол, еще за 5 минут я ее обыграл 5-0. Кто чаще выигрывает, мальчишки или девчонки? Девчонки. Мальчишки. Девчонки. Почему? Мне кажется, мальчишки, потому что они... Джентльмены. Потому что они много знают. Мальчики сильнее и быстрее всех. Потому что они... спортивные. А девчонки? Ну, тоже спортивные, но мальчики спортивные. Да. Может, дружба? Может. Может, побеждают только мальчики всегда. Они сильные, они могут бегать, прятаться. А мальчики глупые, они всегда могут спрятаться на крыше. Я сразу посмотрел вверх, и ты нашел мальчика. Родители, они не играют. Я первая прыгаю, а потом мама за мной прыгает. Мой папа всегда любит поиграть, еле подурачиться, еле пообманывать. Мои родители играют взрослые игры, а не в детские.